Привет, друзья! В сегодняшнем видео хочу сделать автономный и декоративный камин, работающий на этиловом спирту. Такой биотопливный обогреватель прекрасно впишется в любой интерьер вашего дома или квартиры. А материалом для изготовления этого камина будут служить два листа произвольного размера и кусок трубки из нержавеющей стали. Так, ну что же, для начала мне нужно сварить эти две детали вместе. Ну вот получилась такая вот подставка-бак. После сварки лист принял такую вот рельефную форму, что лучше сказывается на его устойчивости. Теперь нужно в этом листе прорезать прорезь для горелки и просверлить 4 отверстия для крепления вот такой вот дверки для тушения пламени. Теперь, когда все отверстия проделаны, этот листок по центру нужно согнуть в букву В. Ну вот, приблизительно такой должен получиться изгиб. И теперь мне этот отражатель нужно сварить с подставкой. Теперь мне для этой конструкции необходимо сделать дверцу для тушения огня. После прихватки беру два кусочка нержавеющей проволочки и делаю два ушка. Ну и теперь закрепляю все на место. И теперь в эту емкость необходимо плотно набить ватой. Ну и теперь остается заправить этот камин этанолом. Ну вот и все, друзья. Всем, кому понравилась эта конструкция, ставьте лайк, не забывайте подписываться. Ну а я с вами, как всегда, ненадолго прощаюсь. Всем пока! Друзья, мечта каждого — собственный дом. Для уюта в нем всегда должно быть тепло. Все проблемы с отоплением можно решить с помощью компании Energy Point.
которая является экспертом в области отопительных систем. Специалисты сделают проектирование котельни, подберут максимально подходящее для нее топливо и выполнят установку. Ссылочка в описании.